Доброе утро! У нас сегодня очень творческая гостевая площадка. Эти люди у нас уже были, мы рады, что они вернулись к нам. Как будто у нас тут меда да? намазана. Так вот, карьеровик-постановщик, директор школы «Лилиум» Лилия Танина, а также директор клуба «Фьюжн» Александр Медведев. Доброго. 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 Доброго Ребята. Дивіться, ви нещодавно приїхали з Одеського чемпіонату стріп данс, де посіли почесне друге місце. Да. По перше, стріп данс. Одразу ти починаєш думати стріп, це стриптис, це роздягатися і так далі. Давайте розкажемо, що це був за чемпіонат. Це це був чемпіонат України по но не значить, що там була тільки Ніхто там не роздівався, Наоборот, там дуже жорсткі требування. Очень все предусмотрено. Там расписаны, там каждому участнику высылали положение, в котором расписаны условия, правила, вплоть до формы костюма, mm -hmm. что должно быть закрыто, строго-настрого, никаких там открытых мест и так далее. Даже вот направление Бути Дэнс, ну кто знает, это вот когда попой танцует, было сказано, что обязательно в лосинах, то есть никто... Вот это все в открытую нельзя было этого делать. А скорость тряски там не устанавливает? Не устанавливает. Не нельзя вот с такой скоростью трясить. Я Это хорошее. вот Сашке понравилось вопрос. Отличный вопрос, как по мне. Маша, ты же не ты что трусишь. Ой, господи. Давайте расскажем, а какие категории были там и в какие Там были категории разные. Go-go, джаз-фанк, стрип-данс, бути-дэнс, тверк. Мы участвовали в категории боди-шоу. Это постановочная категория, в которой были постановочные номера, там оценивалась постановка, оценивалась именно тематика танца, смысл в нем какой-то рассматривался. Это просто тряска была, да? А... Это да, не просто тряска. Это именно была постановочная композиция, которую оценивали. Ну, как Жири. бы, да, не просто там э, набор движений, именно искали какой-то смысл и вот поэтому. Так оценивали. ты сама была че коллективом лили? Нет, мы поехали э, балетом Fusion. Угу. Э, девочки, которые мы сначала просто работали в джейли в ночном клубе Fusion. Сейчас не так давно мы как-то сплотились в одну команду, мы стали ближе, и вот, собственно, появился наш балет ⁇ Фьюжин ⁇ Я думаю, это эм... сейчас перед друг другом. Я же сплотился, я тоже сплотился, если честно, но, правде говоря. Вот, у нас уже есть как минимум, ну, на данном этапе 9 постановочных номеров, но это не предел, потому что есть на самом деле больше, но некоторые из них мы просто убрали, потому что, ну, уже как бы мы выросли, уже кажется, что... Те номера старые уже как бы простоваты, поэтому мы их убрали и ставим, ставим новые. Но те, которыми мы пользуемся в последнее время, их там 9 штук mm -hmm. получается. Вот ну, так. школа Лилиум, она взагалі почалася, насколько я понимаю, с балета, шоу. Балету, да, фью. да, да. Это Сначала... доля. Я так понимаю, вины снуя и продолжу свою деятельность очень активно. Конечно. Балет, да. У меня была идея создать этот балет очень давно, и было проблематично вообще найти, поскольку у нас танцевальная столица Украины, и тем не менее у нас очень тяжело найти танцующих, правильно двигающихся девушек. Это проблема в Кировограде, я был в шоке, если честно. Но, тем не менее, собралась определенная команда из четырех девчонок, которые делают показывают шоу и действительно результаты дает на чемпионатах Украины, что не есть плохо, а наоборот мы хоть где-то когда-то засветимся в другом виде. Первый раз за всю историю этого чемпионата участвовал Кировоград, сейчас Копивницкий. Ну, были все в шоке. А как, Саша, как ты отпустил девочек? В Одессу, самих, без своей поддержки. Я Ну, но... то, что они тебе видеоотчеты прислали, я видел. Видеоотчеты они мне прислали, они отвыступали. Буквально на следующий день утром я уже был в Одессе. Я их поздравлял, Все було добре. Ви як арт-директор, ви а, скеровуєте шлях, куди треба йти, до чого прагнути. Чи можливо, там, наприклад, вам зателефонувати. І от у нас тематика вечірки така, ми хочемо такий танець. А Без ви вже проблем. ставите ту задачу? Абсолютно. Люба тематика, наприклад, да? хеловин угу. в ночному клубі. Я підходжу до клірі і кажу, мені нужен постановочний номер. У меня нет времени, я говорю, а мне это не интересует. Тем не менее, на Хэллоуин отличный, шикарный номер, который заходит, ну, а ссорили, всем да, нравится. А То есть заранее, если есть звонок, у нас так, тематика такая, не вопрос, мы делаем. Напрашивается коночку. вопрос с Лили, а если вот так подходит Александр и говорит, нужно номер, сколько нужно времени для того, чтобы поставить этот номер? Вот прям хороший такой постановочный номер? Mm, ну, как бы для идеи мне, ну, смотря, во-первых, какая тематика, ну, если сильно постараться, то не больше месяца, так точно. Ну, просто, чтобы не, не просто его придумать и сделать как-нибудь, а именно отработать, вот сильно сделать уже хороший готовый номер. Можно Ты... я забегу наперед, я могу сказать больше. А, мозги есть, ну, ноги есть, а, танцуют они хорошо, они станцевались все вместе. А, минимум полторы недели делается номер. Mm -hmm. То есть если за пол, если хотят люди, если захотели, сильно полторы недели максимум. Все реально, но я же говорю, если вот так вот спокойно, не спеша, именно продумать все э, и не в спешке выделить для этого время, то до месяца, но если сильно надо, то мы, конечно, с девочками работаем и по ночам, бывало всякое, особенно когда... Ну, значит, с... в клубе работать, это понятно. Нет, даже особенно, когда мы снимали свой промо-ролик, это были сборы просто среди ночи, до двух-трех ночи мы сидели с фотографом, и просто у нас В общем, він просто издевался над нами як но але не менее, и це все було після робочого дня, у кожного є ще параллельно своя робота, але мы собирались, делали э, красочный макіяж, як для відео, все як положено, повністю в костюмах знімали. Да. Ви не той колектив, який тільки працює в клубах, там, на корпоративах. Тобто, ви катаєтеся на чемпіонати, на чемпіонати України в інші великі міста, де велика конкуренція. До речі, скільки було э, учасників? У Ой, а, именно в моей категории было 5 коллективов. Вот, а один вообще... из них с Молдовы. Да, один, один из них Молдовы. Это был Молдовы. международный. Ну, как бы да. В основном это чемпионат Украины, но были из ближайших, да. Ну, только с Молдовы именно, с ближних э, были. Ну, я а там... Молдова, а друзья. Ну, да. Да, вот. Ну, в школе «Лилиум» есть перспективы, например, в подальшем потом брать участие в подобных чемпионатах? Э, да, я вообще планирую э, создать такой... Коллектив еще один из тех девушек, которые ходят ко мне заниматься. Но ну, если я буду видеть перспективу, буду видеть, что они готовы, что они хотят и могут подтянуть это, я вот планирую создать еще один такой коллектив и ездить тоже с ними по чемпионатам, э, собирать какие-то награды и показывать, что ну, мы не просто так занимаемся, а мы имеем результат. На самом деле не хотят они хвастаться. Вот фан-клуб, поддержка футбольного клуба Звезда это вот ее работа. Ну, она да. просто не хочет хвастаться, я, я просто знаю, что... Больше, опять же таки, она не хочет хвастаться, но за две недели мы собрали 20 Девчонок. девочек. Я посчитал. И поставили постановочный номер. Это и есть результат. Почему ушел главный тренер из футбольного клуба? Знаешь, Очень красивое дело, говорит. Ну хоть не нравится Аргентинцы не нравится, да, до свидания. Понятно. Нет, дружина телефонует, говорит, ты что, ты бачишь свою группу поддержки? А ну развертайся А ну все, давай, в Аргентину. Тут Месси, давай. Да, некоторые шутят, что это требование нового тренера, группа поддержки. Но на самом деле это не так. Это инициатива других людей. Другого главного тренера. Да. Вот. Ну, да, это, конечно, было сложно, но, тем не менее, мы собрали 20 человек. Просто ну, это не было там как-то с одного коллектива собрали уже готовых девочек. Нет, это было сборно со всего города. Просто мы дали объявление, все желающие к нам пришли, мы сделали отбор, выбрали лучших, самых сильных. И две недели упорно мы каждый вечер по три минимум часа занимались. Это, это, тот случай, когда можно всех посмотреть. Все посмотрели. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Подальших перемог. Давайте Спасибо у вас попереду такий активний період, новорічні свята, да. да. по працювати. Запомните цих ребят. Они умеют Якщо вони с вами, то дійсно шоу у вас точно будет. Да. Спасибо большое. Спасибо вам. Сейчас все здоровья. Спасибо. Творчих и творчего натхнения, то кажуть. Но мы двигаемся дальше, увидимся после клипа и рекламы.